Так, и другой сейчас сделаем у приклад Так, под вот чистым, хорошим ножиком выровняем чтобы было, Чтобы вот этих вот буарручков не было. Так Пока буква в этом слове, значит, выбираем зубчик хороший, толстенький у меня есть, такие, более-менее, надо, чтоб, чтоб был, о, вот царюсь, вот Водички, чтобы не засухала твою дивизию. Раз упал, значит надо чистить. Лежать. Так. Ну, это вроде. Вроде так и беды, да. Вот. Mm-hmm. пополам и это. И поехали. Господи. Вот так. Махнем водичку. Заводить лучше вот так со стороны, если вы какую будете сторону выбирать, тут надо смещать, смещать одну сторону, яка больше вам нравится. вот эта вот сторона, и как раз дуже хорошо совпала, чтоб чтобы комбиальный слой совпал, главное. Так, вот это комарок, дорогие. Винограда или до Так, там у меня А тут мы это... Тут мы трошки подрежем его, чтобы оно... Ах ты! опа, на из кусочек. сбыл комбиальный слой, но надо поддевляться, хлопцы, и поправлять потихоньку. И там чуть-чуть. отлично. И вматываем. кикини фени Вот. пленку, как будете мотать. Так мотайте, чтобы вот так вот было. Вам будет лучше вроде как натяжку. тут можно и даже и зажмакать так, чтобы она там закрыла хорошо вот этот рейдик. И пошел, Не въехала. не прорастается вот. это Где-то я кажу всех, кто каже с язычком, только же улучшена куплировка с двумя язычками. Но я с двумя не роблю, пальцы поврезают за одним. Ну, с одним роблю. Вот так вот. Ну пока руку не набьешь, вот. надо, конечно, тренироваться трох. А то, это, то когда виноград прививаешь, так и по 100 прививок робишь. Вот. Так вроде и это, только бруньку не заматывает. Не надо жалить. Вот это Вот. Вот. Ну и і... изолента еще підмотаємо трошки. Так. А то цю зробимо. Зробимо брунькою. Брунькою зробимо. Наверно, ось на ті. На ті тут лучше буде. Вот, вот. сюды водички. И вот сейчас зарежем брунечку. Тут у себя ж две и тут две. Я акуриза, за вот это, наверное. Вот это сейчас. Чтобы не упала на землю. Ось тут як проходить, это крутить, точно. Або летить, або впаде на землю. Господи. Опа. Ось вона, мачек. Головне, щоб тут сідла не було Дивіться. На. Ага. значит, дуже здорово. Мы ее трохи укоротим. А у нас пробачу. Опа. Вот. И помещаем одну сторону. Вот. Помещаем. Дивимось, где яка. стороны будет лучше. Значит, на эту лучше. Ну, чуть будет лучше. Да. Подожди. да. Еще броньку не взломать. О. Вот так вот. Питаю одну сторону с искундой не сели. Ну, тут можно трошки подрезать даже. Это не, не дуже страшно. О. Вот так. Значит, вот это дело мы замажем вот таким делом. Вот такой вот гель. Здесь у нас там палочка была. Но Бог не знает уже, где она. палочка. подсохнет, а потом я его еще замотаю. Вот. Потом я его еще замотаю. Так. Ладно, уматываем. Не витиль уматываем, а уматываем нашу буруньку Подвинься. А таким макаром она придавит ее вот О. а потом и сверху еще и пленочкой ну а теперь можно и пленкой закрутим Только тут хрест на хрест Тут приклад з язичком на дві сторони зроблю. Я вже таке робив, таке показував. Так що там, де було товсте, там, де було товсте, бачили, я робив стяжкою. Стяжечку робив. От. А потом он по тому горіху подивлюся, если тут десь у, протягом 3-4-5 днів почнеться сокодвиження інтенсивне, от. прийду отут. ножовкой так с одной и с другой брунька тут с одной и с другой стороны зроблю и все ну а сейчас пока так ну еще буду накрывать и дальше так как завершение всему этому телефон сел мой я этот, О. Выворачиваем назад. Поворачиваем кулючки. Вот. Берем ножнички. Берем ножнички. И тут раз срезать, вот, чтобы воздух заходил. Но ночи еще-то холодный. Ну, она цена на эти два сразу раз один но это mm. ну, а кулек не такой что как обычно да? в таких кульках бабушка мясо покупает mm. и шнурка намая придется изолентой mm. примотать Знизу тут робимо таке, щоб повітря заходило. Покупали. Колись продавали покупав. а то бабушка в основном мясо я купую. О, мясо купую. То. Я их мыю, собираю. такие то справы. О, и все. Ну, пока, мои дорогие. Пока, дорогие мои. Виноградари и садоводы.